Друзья, смотрите, добрый день, по первых вас вітає канал Goldfish и Алексей Сильченко, и Сергей Петрович с прекрасным призвищем Редька. Посмотрите, выложили прикормочку, прикормка у нас в ведре вот, ляжь шоколад, ляжь корица ваниль и взяли одну плоту кориандр арахис. Смотрите, моя новая предбаня трошки придуркувати, звісно, але захищає від сонця дуже кльово. Так что це попытка номер два по Полящу на Тернопільському канале, сегодня Штіляка, дивіться. Да, краса неймовірна. Ну что ж, не переключайтесь, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Далее будет. Даже не мечтайте. бросать да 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 сидя знаешь сидя я дивлюсь воно совсем да? другой, а, другие ракурс а ну давай да да ракурс. ну да да согласен стоя другой сидя третий ну, ага хотя бы закивошь на эти не думаю, что целяш. Ну да, не похоже. Бо так і дергала, не як ляща якась густіра дурнувата. Ду -ду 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 -ду. І навіть дивися, кормушку не веде навіть в сторону, бачиш? А. а, якась платва видно чи щось таке. Платва? Достала ти. От такі, ребята кайфи фідерні. Платва як стане на точку, достане.

Перекинем, ну, посмотрим. Вот тут надо... Что-то было зацепилось. Ну, это хорошо, что он там все равно клюнул, значит, он там ходит. Это значит, там еще будут поплывать. Ну, все на месте, видишь, даже не клюнул. Ну, хорошо. С одной стороны... Хотя, хотя Леша может и нормально, ее чуть-чуть забивать больше и не вытаскивать сразу, знаешь. Угу. Я оно будет нормально. Все нормально, даже не кипнулось. Еще пока подождем чуть-чуть Леша. -мо, смотри, что там творится. Ха-ха-ха-ха-ха. Да ты уже Сергея Петровича что-то шурувало, пока мы в еде шли. Плотва, правда? Да, кто его знает? Ну да, наверное, да, да. Не, что-то такое. Да, или краснопера. Плотва, плотва, черно-червоноглазка, плотва червоноглазка. Вот так мы ребятки и ловим. Уп. Так что я там рванул, поднял. Я поднял. Не знаю, не Нема. Смотри, сожрал. А парик, посмотри, какой Плотва. растянутый. Смотри, Сер. Да я видел, я видел. Плотва. Та да Плотва. да, Даша. Плотвень. Мотвень. Знов глаза Звалила все от парыша. обосралась, фу. Ах. Надо было сказать. Да. Не дает впасти оце око. Коли шкода, що вона клює що заліто, якщо чесно. І корм витрачається на неї. Червонопирка. Тебе шляки трафляют. Валить, как дурная кура. Ой, боже, боже, ліда, ліда. Эта бутылка портвейна была лишняя, казала верка сердючка. Для чего вони нужны, эти червонопирки и плотвирки? Сір'я веде, веде, щось зловив. Плотвіцу, кажу, плотвіцю. Зараз подивимося на його чуйку. Ну-ка, палатва, червоноглазая. Хоба! Поплили. Вся риба в воду.